Выкраденный він сбывал на незаконно діючому приймальному пункті, розташованому на на гаражном массиве Південного радиозавода. Открылся у нас роддом 1 числа, ремонт закончен, к сожалению, крыша не ремонтирована, но здание само отремонтировано 9 палат и 2 хола. То есть проблема укусов собак остается. Значит, процент готовности по ТЭЦ в настоящий момент у нас порядка 70%, по сетям 60%. У нас зарегистрировано в городе 83 человека переселенцев. Значит, на сегодняшний день значит, порядка 37 человек. За минулый тиждень, тобто с 28 Липня по 4 серпня 2014 року до журналу єдиного обліку Жортовоцько військового відділу міліції зареєстровано 93 заяви та повідомлення про вчинення кримінальні правопорушення і інші події. По видам, це у нас зареєстровано дві заяви за фактами пограбувань, 20 заяв за фактами крадіжок, 11 заяв за фактами тілесних ушкоджень, одна заява за фактом шахрайства, дві заяви за фактами пошкодження майна, а також зареєстровано 10. Інформації про смерть громадян. Крім того, зареєстровано 27 повідомлень про інші події, які не мають ознак кримінального правопорушення. До Єдиного реєстру досудових розслідувань занесені наступні злочини: це 20 крадіжок, 2 пограбування, 8 тілесних ушкоджень легкої ступені, одне шахрайство, один факт несплати аліментів. Один факт незаконного зберігання наркотиків, один факт пошкодження майна і шість фактів смерті громадян. За тиждень працівниками патрульної служби складено три протоколи за розпиття алкогольних напоїв на території вулиці Петровського, а також на території парка в новому районі. Крім того, складено один протокол за фактом чинення насильства в сім'ї і два протоколи за порушення адміннагляду. Відносно крадіжок майна комунальних підприємств, хочу сказати, що у нас за цей тиждень крадіжка одного кабелю у Кертилеку за адресою Гарна 38, це район інституту стратегія. І Чотири факти крадіжок люків. Всього шість люків викрадено. Значить, по е, крадіжкам кабельної продукції е, можу доповісти, що особа, одна особа, яка здійснена крадіжки протягом е, травня-липня місяця нами встановлена, затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу і обрано запобіжний захід тримання під вартою. По двом е, фактам, Цієї особи прийде під... повідомлення про підозру. Крім того, оперативним шляхом встановлено, що ця особа склала іще сім аналогічних радіжок кабельної продукції на території міста за період, який я назвав. Тобто проводяться заходи по документуванню і притягненню до відповідальності. Цей мешканець села Жовто Піттіхацького району, наркозалежний, непрацюючий, Викрадення він збував на незаконно діючому приймальному пункті, розташованому на, на гаражному масиві Південного радіозаводу. Зараз теж плануємо проведення заходів про притягненню організаторів цього пункту до відповідальності. За прошедшую неделю медико-санитарная часть отработала в обычном режиме, несмотря на такую жару, но у нас и инфарктов, инсультов практически не было всего 1-2. Но за выходные открылся у нас роддом 1 числа, э, ремонт закончен. К сожалению, крыша не ремонтирована, но здание само отремонтировано 9 палат и 2 хола. Вид, в общем-то, достаточно. Э пристойные. Но хотелось бы, конечно, поремонтировать крышу. Надеемся, что помощь нам будет оказана, потому что там очень большой объем. Сама медико-санитарная часть отработала неплохо. План койко дней, в общем-то, выполняем по летнему графику. Не так уж много у нас больных. Это, к счастью, всего на 285 койках. На сегодня у нас 235 больных. Но это с учетом, что только начал работать роддом, и у них всего сейчас 8 человек находится в роддоме. мы были на встрече с министром в пятницу, в четверг, вернее, вечером в, этом, в Днепропетровске. И решается вопрос о передаче всех скорой помощи, и нашей скорой помощи, а их передаче всех в единую систему. Тогда наша скорая помощь будет подчиняться Криворожскому отделению скорой помощи. Ну, это будет либо с 1 сентября, хотя вряд ли, может быть с Нового года. Но пока еще вопрос только решается, что они будут экстренка будет там, а неотложная помощь, которая выезжает, обслуживает онкобольных, температуры, это будет наша, так как она, в общем-то, и по новому приказу должна быть. Но эти вопросы пока еще только рассматриваются. И вопрос, конечно, который задали э, министру на встрече, какая же все-таки роль медсанчастей будет в новой системе. Ну, что он сказал, что его никто не может переубедить, что вообще специализированная вся медицина должна принадлежать Минздраву, что и железнодорожные, и наши должны будут все-таки уйти на областные и местные бюджеты. Еще вопрос у нас по помощи АТО. То, что мы смогли оказать, как мы, в общем-то, работаем с Пикульским, деньги мы никуда не переводили. Мы купили пять э, защит, называется, жилетов, в которых, в общем-то, связываемся с ребятами, которые наши находятся там. Купили пять жилетов для э, э, этих всех средств. И они попросили рации. И, в общем-то, заказали пять раций на 6 тысяч. Есть два, значит, двое укушенных, но собака вроде бы не наша, это поступили к нам Толис э, то ли с Лене, И есть еще укушенные кошкой тоже. Кошка вроде бы и породистая, но что-то не могут тоже разобраться. То есть проблема укусов собак остается. Есть всегда, есть на прививках. Ну, решается, мы-то только прививаем, а решать, решает ЖКХ, это ж не мы решаем. Кто занимается? Мы же не будем отлавливать собак, правильно? Значит, с собаками мы не занимаемся, занимается ветлечебница. Наше дело – предоставление транспорта по этому вопросу. Транспорт готов, значит, вопросов к нашей организации в этом нет. Представитель человек работает в ветлечебнице, он имеет право пользоваться вот этим ружьем, как называется, они собак усыпляют, они не убивают собак, усыпляют, когда обращаются к жрау, они дают специально оборудованный автомобиль, э, который отвозит их, есть волонтеры, есть территория, где есть вольеры для собак, они их э, кастрируют, или как это называется, вешают, это важно. вешают им чипы, и тогда э, чистый, чистый. И так, и чистый. И выпускают назад. Да, да, Уже безвредные тогда. А девчонки, я, я тоже этот вопрос. Много собак. У меня маленький ребенок на площадке собаки. Я бросаю его мячик, мячик ловит вот такая пальца большая. Мой ребенок хоть 10 месяцев бросается в эту пальцу. Я была успела поймать. Вот конкретный вопрос, что делать дальше? Этих собак много, они постоянно на площадке на Плюс ну, если не заставишь ходить а где-то в одном месте, правильно, в туалет. Это антисанитария, жара, это, да, это все, как бы мы этим дышим, разносим эффект и прочее. То есть я тоже считаю, не решение проблемы, но как я думаю, что это разрабатывается. Здесь данный вопрос. Посмотрим, что можно будет придумать по финансово. Значит, комиссию создадим, посмотрим, как это сделать. По итогам работы за отчетный период предприятие отработало в штатном режиме, хотя погодные условия не штатные. Водоснабжение и водоотведение всех категорий абонентов осуществляется в полном объеме. Качество питьевой воды соответствует требованиям нормативных документов. Неплохое качество исходной воды в связи с тем, что мы пропускаем в больших количествах по государственной программе промывки русла и гулец Днепровскую воду. С начала года пропущено через наши гидротехнические сооружения 130 миллионов кубов. Значит, с начала работы государственного канала по промывке русла пропущено 122 миллиона кубических метров Днепровской воды. Скажите, пожалуйста, насколько упало потребление населения в связи с продолжением? Ну, я вам не скажу, что это... Э Связи с подорожанием произошло. Вот. Все это циклично. Вы понимаете, что когда э, вот такая пора года, когда очень жарко, то потребление воды увеличивается, а вообще из года в год потребление воды и технической и питьевой уменьшается по причине того, что предприятия, организации, которые потребляли техническую и питьевую воду, сегодня прекратили свое существование. Многие, да, многие экономят, есть приборы учета, начать. Многие люди, которые как физлица, которые установили счетчики, если раньше это все было по нормам и никто не контролировал, то есть как бы можно было выливать столько в душе угодно, то на сегодняшний день, установив приборы учета, люди, естественно, пытаются экономить. Поэтому из года в год идет уменьшение объемов водопотребления. Но в жаркий период года, вот как сейчас июль, да, вот мы против прошлого июля видим, что в общем-то идет увеличение по всем категориям, в том числе по населению. За отчетный период предприятие «Желтовод Теплосети» работало в штатном режиме подготовки к отопительному сезону. Значит, процент готовности по ТЭЦ в настоящий момент у нас порядка 70%, по сетям 60%. То есть подготовлены полностью, заполнены и находятся под давлением холодной воды 90 километров тепловых сетей всего 60%. Значит, по долгам, значит, долги у нас такие, это 34 миллиона долгов за газ, 8 миллионов за по налогам должны. Значит, ну, порядка 20-25 тысяч водоканал текущая, текущая проплата, я подчеркиваю. Значит, электроэнергия и зарплата на настоящий период закрыта полностью. Уважаемые присутствующие, я хочу проинформировать о, том, о выплатах так называемых детских. Согласно нормативным документам, выплаты эти проводятся в течение месяца. Многие из желтоводцев в прошлом месяце обращались и через средства массовой информации на горячую линию обращаются, говорят, вот срок 15 числа. Нет, слог, срок 31 -го или 30. -го. Все нормативные документы говорят, что выплаты должны проводиться в течение месяца. Поэтому я обращаюсь к средствам массовой информации, прошу довести мою информацию. Ну и по возможности, конечно, не обращаться на горячей линии. Быстрее не будет. Сама схема работы э, таким образом проводится. Нормативные документы обязывают наше управление подготовить платежные документы до 1 числа до 5 числа, извините. Мы такие документы подготовили и передали в казначейство на 3 миллиона 90 тысяч платежек. Мы разбили их по банкам, по видам платежей и передали в казначейство. А второй выплаты, второй период до 15 числа мы обязаны это делать. Мы это выполняем. По мере того, как заходят деньги из государственного бюджета через державное казначейство, проводятся выплаты. Также хотелось бы довести до вашего ведома и ведома желтоводцев. Значит, у нас 1 августа значит, был визит заступника министра в угольной и топаловой энергетики у Вадима Юрьевича. Значит, та же самое у Вадим Юрьевич заместитель министра энергетики и в угольной промысловости. Так же самая в работе участвовали Дроба Сергей Алексеевич, генеральный директор ДК Ядерное палово и Сорокин Александр Геннадьевич, генеральный директор ДП ГЗК. Они посетили значит, площадку строительства завода ядерного палова в Смолино. После этого значит, они переехали и были на Новоконстантиновской шахте. спускались на горизонт 300 метров в шахту, осматривали шахтные выработки, после чего значит, делегация переехала в город Желтые воды, потом значит, попозже я присоединился к ним, и мы значит, знакомились с ГМЗ, то, что увидел заступник министра, значит, в принципе, он остался удовлетворен осмотрены, потому что, как бывает обычно, у нас получают какие-то бумаги, сводки, там, цифры, но человек не видит, а что она такое, скажем так, не, не пощупал собственными руками. Вот в данном случае заступник министра, сказать, побывал везде, поездка была насыщенная. Рассматриваются моменты такие, значит, будут выделяться деньги. Значит, будет работать у нас и промний проект, значит, будет выделяться деньги у нас, сказать, на, э, это самое, НВК автоматику, э, ну и, в общем-то, скажем так, э, такой настрой хороший, благоприятный, значит, э, о сотрудничестве, значит, министерства с Восточным горнообладительным комбинатом. Ну, так вот, вкратце, все. Далее. Значит, у нас за, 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 за последний период, значит, вкратце пробегу, значит, было заменено 18 дорожных знаков. Как вы знаете, мы, так скажем так, забетонировали ямы на улице Маяковского. Значит, это составило 225 квадратных метров ям забетонировали по этой улице. В частности, сейчас движется городской транспорт, движется эта техника, но, в общем-то, того, что было, нету, ну и слава Богу, сказать, понемножку. Сейчас бетонируется улица Багуна, забетонирована, значит, 54 квадратных метра ям. Работы продолжаются, будут продолжаться. Что касается асфальта, значит, за июнь месяц КПЖР уложила 485 квадратных метров асфальта, за июль месяц, к сожалению, меньше, потому что деньги не проходят через казначейство, значит, заасфальтировано 123 квадратных метра асфальта, то есть, в принципе, за два месяца на сегодняшний день у нас заасфальтировано 608 квадратных метров асфальтового покрытия. Будут проходить деньги, будем дальше заниматься асфальтированием. <свят> Что, значит, еще не, остановлюсь немножко, скажем так, в вопросе о переселенцах. Это жители Луганской и Донецкой области. Вот на 1.08.2014 -го года, 2014 -го года у нас зарегистрировано в городе 83 человека переселенцев. <свят> значит, на сегодняшний день значит, это порядка 30 семей. Значит, на сегодняшний день выехало 12 человек. Значит, 22 человека определены в профилактории и в общежитиях, остальные все остановились и находятся у родственников. Из них, значит, 26 прибывших это дети, школьного возраста 9 до дошкольного возраста 17 человек. Трудоустроено 2 человека, из 5 обратившихся 3 человека получают помощь по пособие по безработице. И сегодня буквально подписывал документы, сегодня в город заехало еще две семьи, это семь человек, из них там трое детей. Одна семья, значит, определена профилакторией, одна семья находится в родственниках в городе Желтовода. Это что касается переселенцев. Ну и хотелось бы обратить внимание, опять же сказать, желтоводцев на бдительность, то есть в сетях всевозможных, там в интернете везде-везде, значит, проскакивают какие-то там заметки о том, что вот как бы где-то там под Ростовым ждут всех, пожалуйста, приезжайте там, и еще, еще там какие-то такие непонятные заметки и лозунг. Хотелось бы отметить, значит, о бдительности граждан Желтой воды, значит, по вопросу сепаратизма. Никто нас не ждет нигде. Мы находимся на своей территории, значит, на нашей Украине, в своем любимом городе Желтые Воды. И никуда мы не собираемся не выезжать, не уезжать. Находимся здесь. Значит, предупреждены, в принципе, все, значит, участковые, дельничные, значит, квартальные. О деятельности тоже самое призываю всех граждан в этом вопросе.